Что-то телячье, тушенку. А свиная есть? Да. Давай свиную. Потом это гречка с этим, с говядиной. Ага. А что еще есть? Есть еще свинина военная. Красотища-то какая! О, привет! А мы снова в путешествии. И сегодня знаете, куда мы поехали? Мы поехали в Карелию! Из Таллина, из Эстонии. И сейчас у нас будет завтрак, потому что сейчас утреннее время. И мы будем готовить консервы на газовой горелке. И где мы находимся? Это же просто большая река. Мост. И сама река под нами. Здесь холодно, да. Тепло оделись. Нам не холодно. Я начал снимать это видео про путешествие только с половины пути, потому что мы выехали вечером, и там уже, по идее, снимать было нечего, ничего такого интересного не было. И было темно, то есть, ну, камера плохо видит в темноте. Вот, а сейчас мы находимся по дороге. Вот, на такой вот реке. Вот мы уже добрались до Петрозаводска. В сумме проехали где-то 870 километров от Таллина до Петрозаводска. И это еще не конечная точка. Мы поедем дальше. Это уже будет новый день, новые приключения. И вот она, промышленная зона Петрозаводска с высоты. Я надеюсь, на камеру что-то видно, потому что уже сумерки. Вот. Ну а мы поедем в город. I know where we
lost with me. Come get lost with me. Come get lost with me. Come get lost with me. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Мы не туда пришли, надо было туда идти. В общем, мы уже приехали к мраморным каньонам в Карелии. И завтра мы отправимся на них. А сейчас уже вечер, и мы приехали в гостиницу. И сейчас мы отправляемся в наш маршрут. Да это... Ну, наверх. Да? Ну, там есть, там вот у вас 31,04, а там 32 кило. А ты посмотрел сверху какой-то? Она сказала на первом этаже. Это 0,4? А, у нас так будет? А, Семен Семенович. Снял, да? We only see what we want to know.
I'm alright in hindsight. 'Cause all that's left here now is starlight. It's our lives in hindsight. And as I lay here in the street, I see what I need. I need escape from this debris. Carefree.
Вот мы находимся сейчас на Мраморном каньоне. И кому интересно, где это находится, можете написать в Google картах Мраморный каньон. Так и напишите, и вы узнаете, где это место находится в Карелии. Вот он сам каньон. Я не так много снимаю, потому что мы в основном проводим время за рулем, а за рулем что снимать, там дорога одна, леса, шоссе. Самое интересное снимаю. Ну вот мы уже едем назад в Таллин и приезжаем в Питер. Направляемся в сторону Таллина. Короче, вот мы уже пересекли границу и находимся уже на территории Эстонии. И сейчас кое-что мы сделаем, потому что сейчас идет небольшой снег и, наверное, будет весело. Воу! Вот это прикол! Я снимаю! Вот и все, ребята. Подошла наша поездка к концу. Нам осталось ехать 100 километров до Таллина. И это финиш. Это финиш и хорошая поездка была. Все классно, супер. Фоточки поставлю. И машина уже уехала без меня. Я останусь здесь один с медведями.